Здравствуйте, с вами снова Наталья Гроховецкая. Прошу, поставьте мне лайк, если видео вам понравится. Поддержите меня, мне будет очень приятно. Сегодня я хочу с вами поговорить. Если вы хотите завести животное, то я вас попрошу очень тщательно подумать об этом 1000 раз, прежде чем завести любое животное в доме. Вам не нужно заводить животное, любое, если вы очень брезгливы. Потому что вам каждый день придется убирать за котами и кошками. Это нужно из лотка убирать какашки. Это скомканный наполнитель. И коты и кошки, зарывая свои дела, они могут раскидывать этот наполнитель по ванной или туалету, то есть там, где находится лоток. И вам нужно будет каждый день за ними либо заметать, либо замывать, либо и то, и другое вместе делать. Вот поэтому, если вы брезгливы, то вам не следует заводить животное. Вам не нужно заводить животное, если вы работаете посменно. Животное не должно оставаться одно очень долгое время, потому что все животные, они социальны. И, например, в Швейцарии нельзя заводить одно животное, только пару, чтобы животное в ваше отсутствие не страдало от одиночества. Если вы часто путешествуете, то вам тоже не следует заводить животное, потому что ваше отсутствие, если вы не будете брать животное с собой в путешествие, будет страдать. А если вы рискнете брать его с собой в полеты или на самолет, то животное может испытывать суперстресс, особенно в самолете. И вам необходимо перед полетами или перевозкой животных ознакомиться и с правилами авиакомпаний и железнодорожных компаний, и с правилами ввоза и вывоза животных в страну и из страны. И, конечно, нужно приобретать очень удобную переноску и следить за тем, чтобы животному было там комфортно и оно не доставляло неудобств другим пассажирам. И, например, нашумевшая история с котом Твиксом меня очень потрясла, потому что я очень впечатлительный человек, и не понять, как можно взять и выкинуть животное в мороз из вагона. И также у меня есть нарекания и к хозяину или к хозяйке. Почему животное оказалось не заперто в своей переноске? Я даже в ветеринарные клиники хожу, задергиваю замочки и связываю их между собой, чтобы, не дай бог, животное не убежало у меня по дороге в ветклинику. В общем, нужно сейчас в разных городах нашей страны ставить памятник коту Твиксу и на нем писать: посвящается безответственности и жестокости людской. Вы не должны заводить животных, если вы хотите высыпаться. Кошки и коты — это ночные животные. Они ночью могут охотиться, они могут просить к себе внимания. И если это не стерилизованные у вас животные, они могут орать. Кошки очень сильно орут, а коты, когда у них гон, они метят. И, конечно, когда животные метят, это запах, неприятный запах ваших вещей, вашей квартиры. Но это к вопросу о том, что если вы, опять же, брезгливы, то лучше вам не заводить животное, потому что вам придется стирать часто, убирать квартиру, мыть, выдраивать ее. Поэтому 1000 раз подумайте. Если вы хотите собаку, то за собакой, так же как и за котом и кошкой, нужно убирать экскременты. В нашей стране очень мало людей, которые убирают за своими собаками на улицах. Сейчас есть тенденция в европейских городах. Это Испания, Франция, Израиль, Италия, где у животных берут ДНК с целью, если животное вдруг потерялось, то по ДНК можно быстро найти ему хозяев. И в то же время, если какашки оказались не там, где надо, то есть на газоне, в подъезде, в парке, то нерадивых хозяев очень сильно штрафуют. Если вы находитесь в стрессе, если вы
хотите завести животное, и в то же время вас что-то удерживает, вы не уверены, то необходимо стабилизировать свое состояние эмоционально, чтобы вы на эмоциях не купили зверька или не притащили его в дом, а потом вдруг, когда вы сами с собой оказались в ладу, чтобы зверь не оказался для вас в тягость. То есть нужно заводить животное только в уравновешенном состоянии духа. Если вы выходите замуж или женитесь, то в первую очередь, конечно, нужно определиться, хотите вы детей и сколько вы детей хотите, а также каких животных вы хотите держать в своем доме и ухаживать за ними. И только после этого уже решаете вопрос и детей, и животных. Если вы хотите ребенка, то не заводите вместо ребенка животное. Лучше сразу же работайте над тем, чтобы у вас появился ребенок. Потому что, откладывая рождение детей и заменяя их животными, вы тем самым подвергаете себя риску, что вы можете не успеть родить второго или третьего ребенка. И рождение ребенка приходит в мир энергия на то, чтобы этот ребенок жил, чтобы родителям было его во что одеть и обуть, накормить и воспитать. Поэтому не надо откладывать. Это очень ответственное и в то же время сложное решение. Дети, которые с пеленок живут с животными, это люди, которые знают об ответственности по отношению к животным, что помимо его еще есть кто-то, за кем нужно ухаживать и кормить. И поэтому это вырастают очень добрые люди, ответственные и даже здоровые, эмоционально и духовно. Если вы решили помогать бездомному животному, то помогайте ему не подкармливая его на улице, а все-таки возьмите его к себе в дом, вылечите его и станьте ему хозяином. Не делайте так, что вот вы ухаживаете за этим бездомным животным, кормите его, даете ему родить щенков или котят, а потом этих щенков или котят разбрасываете по району. Это поведение не человека с большой буквы. Это даже, я бы назвала, нечеловеческим поведением. Потому что вы снимаете с себя ответственность и перекладываете ее на плечи других людей. И вы подвергаете опасности и само животное, которое недавно родило, и маленьких животных, которые остаются на улице. С ними может очень много чего произойти неприятного. И если вдруг ребенок увидит, как бездомное животное маленькое погибает на его глазах, то это минус в вашу карму. Вам не нужно заводить питомца, если вы щепетильны в вопросах суперчистоты, то есть если вы брезгливы. Дети вместе с животными для вас будут очень тяжелы. И любое животное в доме требует от вас новых навыков, новых знаний о том, как его содержать, как за ним ухаживать, какое оно биологически, какое оно психологически даже. То есть нужно учиться. У нас пока в стране не принято, что прежде чем завести животное, нужно ходить в школу. А в Швейцарии, например, люди сначала учатся, а потом уже заводят животных, потому что там нужно пары. Напоследок скажу, что если вы хотите животное, и вы дослушали мое видео до конца, то, конечно, я не могу вам запретить заводить животное. Заводите, учитесь жить с животными, учитесь им помогать, любить. Ну, это того стоит. И животные с каждым годом или даже с каждым столетием, они людеют. И, например, наверное, вы так же, как и я, чтобы уснуть и видеть хорошие сны, смотрите всякие ролики интересные с животными, где они показывают себя как люди. Поэтому пусть животные для вас будут всегда в радость, а не в тягость. Поставьте лайк, если вы еще со мной.